Добрый день, драгоценные друзья, дорогие братья и сестры. Это время нашей встречи, когда могу поделиться словом с вами. Это ваш брат Приск из Монреаля. И пусть Бог благословит каждого из вас, пусть Бог споспешествует во всем, пусть Бог помогает каждому, и пусть Бог подкрепляет каждого. На самом деле мы живем в очень интересное время. Я не скажу, что время тяжелее, так не скажу, потому что во всех временах всегда были такие периоды. Просто нам кажется, что наше время, оно самое-самое трудное. Но всегда были какие-то препятствия, какие-то трудности и так далее. Поэтому я благословляю каждого из вас и я уверен, что Бог благословит нас провести очень хорошее время. И для тех, которые онлайн, и для тех, которые также, возможно, будут смотреть позже. Мы продолжаем тему о благодати. Да, на самом деле, мы продолжаем эту тему. Благодать. Благодать. Интересно. Очень интересная тема, потому что Библия говорит нам, что мы спасены по благодати. Да? Библия говорит, что мы спасены по благодати, и это не наша заслуга, но это со стороны Бога. Потому что благодать – это решение, которое Бог принял единолично спасти тебя, спасти меня. Я не заслужил, никто из нас не заслужил спасения. Но Бог по своей огромной любви, по своей милости и благодати, Он захотел излить на тебя свою безмерную любовь. Поэтому благодать – это что-то нужное и важное. И я уже некоторое время говорю об этом предмете, я уже некоторое время говорю на эту тему, потому что хотелось бы мне, чтобы мы больше и больше возрастали в благодати, в познании этой благодати, в познании нашего Господа Иисуса Христа. И я еще раз прочитаю послание к Титу, 3 главу, и читаю стих 8. Написано: «Слово это верно, и я желаю, чтобы ты подтверждал об этом, дабы уверовавшие в Бога старались быть прилежными к добрым делам». Это хорошо и полезно людям. Аллилуйя! Апостол Павел говорит, что это слово, которое я просил тебе, Тит, это слово, которое я посылаю к тебе, оно, на самом деле, оно верно. Это слово верно. И я желаю, это желание апостола Павла, чтобы Тит, он подтверждал об этом, чтобы он учил об этом, чтобы он говорил об этом, дабы уверовавшие в Бога. Смотрите внимательно. Этот стих говорит нам о том, что послание к Титу обращено к уже уверовавшим людям. Итак, послание к Титу обращено уже к... То есть Павел пишет Титу, потому что это нужно, чтобы Тит организовал церковь. Чтобы он организовал работы церквей в той местности, где он был, в Крите. Поэтому это не послание к ним, это послание к верующим людям. И так как моя тема это о благодати, я хотел еще раз показать, что благодать нам нужна не только, когда мы уверовали, нет. Благодать нужна, когда мы уверовали, и от Бога, и также, когда мы будем продолжать всю свою христианскую жизнь. Мы спасаемся по благодати, но также мы будем продолжать всю свою христианскую жизнь, используя эту благодать. Или же при помощи этой благодати. И смотрите, что написано по Титу, читаю послание к Титу. 2 главу и с 11 стиха. Написано: «Ибо явилась благодать Божья, спасительная для всех людей».
научающая нас, чтобы мы, отвергнувши нечестие и мирские похоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке, ожидая блаженного упования и явления славы нашего, славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа. Амин. Итак. Написано, ибо явилась благодать. Явилась благодать Божия, спасительная для всех людей. Благодать, она явилась для всех, абсолютно для всех людей. Каждый человек в этом мире, он может спасти. Потому что благодать явилась для всех людей. Нет исключения. Любой человек может спастись. Но это на это не заканчивается. Что написано дальше? Написано, научающая нас. Значит, у благодати есть такой как бы педагогический направленность также. У благодати есть педагогическая направленность. Благодать, она учит. Благодать научающая. Но сами подумайте, если, как иногда в последние времена утверждают, что мы спасены по благодати, поэтому нам больше ничего не надо, мы не грешим, у нас нет греха и так далее, мы в праведности. Смотрите, написано здесь, что благодать научающая. Значит, благодать имеет способность учить. Но обычно учат, чтобы поднять уровень. Обычно учат, чтобы помочь кому-то. Обычно учат чему-то новому. Благодать учит. Благодать имеет способность учить. Благодать, она научает. В себе у благодати есть педагогика. Есть в благодати элементы педагогики. Благодать должна учить. И, конечно же, знаете, я хочу связать это с Евангелием от Иоанна. Написано, что закон был дан через Моисея. Благодать же и истина, они произошли через Иисуса Христа. Значит, Иисус принес благодать, и в нем вся полнота благодати. В Иисусе Христе вся полнота благодати. Значит, вся благодать во Христе. И благодать может учить. Другими словами, Иисус посредством благодати учит нас. Иисус посредством благодати учит тебя, учит меня. Чему же учит благодать? Чему же благодать научает тебя? Написано здесь, чтобы мы, отвергнувши нечестие и мирские похоти, то есть благодать учит нас. Так как мы уже отвергнувшие, то есть как бы предполагается, что мы приняли решение отвергнуться от нечестия. Это в нашем покаянии. И благодать учит нас. Чему же она учит нас? Чтобы мы целомудренно, праведно и благочестиво жили. Итак, чтобы мы целомудренно, праведно и благочестиво жили. В следующем разе я детально пройдусь по каждому из этих слов, чтобы мы могли просто увидеть больше. Значит, я просто хотел показать, что мы люди, которые в Новом Завете, мы люди, которые спасены по благодати, нам нужно все равно меняться. Мы не можем говорить, что мы уже достигли какой-то уровень, так как
Мы уже в благодати, это нет. Благодать, она учит. Чему она учит? Чтобы мы жили целенамудренно, чтобы мы жили праведно, и чтобы мы также жили благочестиво. Благодать, она учит нас, она показывает, это как детоводитель, она показывает, она учит нас, как детей, как праведно жить, как благочестиво жить, и как целомудренно жить. И благодать также говорит тебе, смотрите, да, ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога. Благодать направляет тебя ко второму пришествию Иисуса Христа. Благодать направляет тебя к явлению. То есть благодать дает тебе осознание, что будет явление нашего Господа. Она учит тебя, чтобы ты жил целомудренно, праведно и благочестиво в ожидании пришествия Иисуса Христа. Итак, благодать учит. У благодати есть этой способности учить. У благодати есть этой способности научать тебя, научить меня. Поэтому, знаете, я не могу просто говорить о том, что я спасен. Да, я уже спасен. Мои грехи прощены. Я больше не грешу. Мне нужно покаяние. Мне не нужно ничему научиться больше, потому что в благодати. Стоп. Благодать учит, чтобы мы жили. Благодать учит. Поэтому благодать – это то, в чем христианин нуждается каждый день. Благодатью мы спасаемся, но также благодатью мы. Также благодатью мы живем. Мы живем по благодати. Это благодать, которая повлияла на нас во время спасения, эта же благодать продолжает действовать, продолжает учить, говорить тебе, чтобы в нынешнем веке, то есть в том веке, который ты живешь сейчас, ты жил праведно, благочестиво. Чтобы ты жил праведно, благочестиво и целомудренно. В ожидании явления Иисуса Христа. Да, дорогие, Иисус явится. Христос явится. Поэтому Павел говорит Титу, учи об этом. Говори это. Ничего страшного, если тебя не будут слушать. И ничего страшного, если тобой будут пренебрегать. Но ты говори это, ты учи этому. Поэтому, драгоценные, я просто хотел напомнить вам. Я еще раз прочту. Ибо явилась благодать Божья, спасительная для всех людей, научающая нас, чтобы мы, отвергнувши нечестие и мирские похоти, значит, благодать учитывает, что мы отвернулись от мира, от нечестия, от похоти. Значит, благодать, она не поддерживает грех. Значит, благодать не прикрывает грех. Значит, благодать – это не повод к распутству. Значит, благодать учит тебя уйти от греха, отвернуться, жить праведно, жить благочестиво, жить целомудренно. Благодать учит. Благодать – это педагог. Благодать – это педагог. Да, благодать – это педагог, который учит, который заинтересован, чтобы мы стали другими, который заинтересован. Ты скажешь, а так, как что такое благодать? Благодать – это Иисус Христос. Явилась благодать Божия. Христос явился для тебя. Христос явился для меня. Христос явился для всех людей. Итак, дорогой брат, дорогая сестра, пусть Бог благословит тебя. Это был ваш брат Приск из Монреаля. Ты можешь комментировать это послание. Я тебя приглашаю в следующую пятницу, мы продолжим. Я убежден, что Бог на твоей стороне. Я убежден, что Бог на моей стороне. Я убежден, что Бог на нашей стороне. Пусть Бог хранит ваши дома. Я благословляю каждого из вас. Я молюсь о том, чтобы благодать Божия была на всех нас. Я молюсь
Atom stubit vache juste bule blaga savena. Je maia juste bule blaga savena. Ja malus, o tvoje juste, o tvoje simie, o tvojom dome, da bude ustrojstvo всем, и в твоем служении, на твоей работе. И пусть имя Господа прославляется через тебя и в тебе также. Да будет с нами мир Божий. Это был ваш брат Приск из Монреаля. Запомните, Иисус Христос все еще на троне. И как я люблю говорить, брат мой, сестра моя, если ты благословлен, сделай так, чтобы другой человек также был благословлен. Ты можешь поделиться этим эфиром на своей странице или же в мессенджере кому-то отправь это, чтобы он также был благословлен. С миром Божьим. До встречи в следующую пятницу. Аминь.